чтобы проводить э, операцию для участников АТО, для нашего населения, всех граждан, вот. ну, спасибо большое. Я хочу сказать, что любая гуманитарная, любая благотворительная помощь, которая оказывается лечебным учреждением, больницам, э, в частности нашей больницы, это большая благодарность, это большое. Э, внимание со стороны общественности, волонтерского движения, просто людей, не к медицине. На сегодняшний день четвертая городская больница, в том числе и хирургические отделения травматологического профиля, является передним фронтом оказания помощи населению города, в частности, неотложной помощи. Волонтеры оказывают помощь бойцам вооруженности Украины, которые стоят на переднем фронте, вот так и в медицине. Хирургия и травматология – это передний фронт, который сталкивается с проблемой, в первую очередь, неудобным состоянии Вот этот подарок, который вы сегодня нам вручили, я вам должен сказать, что в той операционной, когда мы планируем поставить потолочную бестеневую лампу, лампа еще с времен открытия больницы. Ей 35 лет. Мы меняли, переменяли, меняли лампы, меняли инфлекторы, меняли одну на другую. Но в конце концов, всему есть определенный срок эксплуатации. И он уже давно пришел. Доктора мне, ночью говорят, утром на минутке, ты думаешь, а можно что-нибудь, какой-то фонарь на лоб купить? Ну, одни доктора покупают рыбацкие фонари, другие на лобные светильники. Ну а, а вообще-то... Качество освещения операционного поля ⁇ это одно из главных условий качественно проведенного оперативного вмешательства. И вот мы буквально, я думаю, что срочно найдем людей, которые обедят технику, которые нам установят эту лампу, и она окажет нам большую помощь в оказании и выполнении оперативных вмешательств, оперативных пособий жителям города Павлограда, Западного Басского региона. Всем, кто этой помощи нуждается.